Но родное село, родные горы, ручьи среди гор, реки, белая пена, тюльпаны в горах, маки красные, закрытые все прилавки. Здесь весной бывает, ну, все прилавки красные буквально. Наши игры, гуляния, футбол в этих маках, потом совместный поход за ягодами в горы. Это всегда вспоминается. Когда трудно, лежишь ночью, вспоминаешь, идешь по этим тропам снова, как я с матерью на одной лошади сзади сижу, маленькая она меня привязывает, чтобы я не уснул, не выпал. Идем среди огромных гор, внизу река, и она поет.